Я хочу сказать по делу генерала Назарова только одно, что он не виновен в том, в чем его подозревают. Его содержание по страже, на, на, по нашему мнению, абсолютно не Поэтому мы обжаловали решение суда первой инстанции Печерского районного суда. И операция приняла нашу апелляционную жалобу к рассмотрению. Однако Рассмотрение на сегодняшний день так и не началось. По причине того, что документы тридцать, якобы западу, из Печерского в суда в не поступили. Мы считаем, что это не просто так. То, что сегодня произошло, это определенная акция, которая свидетельствует о желании либо стороны обвинения, либо суда первой инстанции сорвать судебное заседание. Сорвать. Не дать его проводить. Почему не пришли материалы? В операционный суд. Это, к сожалению, вопрос пока открыт. Но мы это выясним. Обязательно мы это выясним. Естественно, это будет предметом. Мы зададим этот вопрос на следующем судебном заседании, почему материалы не сейчас, сегодня. Естественно, мы будем этот вопрос выяснять.